Дышите. Давай. А еще сильнее. Не дышите. Буквально несколько минут пациент начинает задыхаться. Одышка у ребенка. Он просит посидеть, как бы дышит часто. Как понять причину? Захар, привет. Получается надуть шарик? Не очень. Потому что делаешь много мелких вдохов и выдохов вместо одного большого. Учащенное дыхание – обычное дело, особенно если побегать или попрыгать. Но если оно еще и шумное, сопровождается нехваткой воздуха, тогда может речь идти об одышке. И об этом наша сегодняшняя передача. Добрый день. Что вас привело? Нас привело то, что мой сын Захар стал часто болеть. Его беспокоит кашель, одышка, ухудшение самочувствия, которое заставляет нас пропускать занятия спортом и детский сад. Каким спортом ты занимаешься? Гимнастикой, теннисом помню. А когда ты теннисом занимаешься, тебе тяжело дышать? Да, бывает. А как вы можете описать эту одышку? Почему это не кажется вам обычным дыханием? Во-первых, это учащенное дыхание. Во-вторых, на расстоянии слышно, что он сипит. Вот нам часто звонят даже из детского сада, воспитатели говорят, он у вас сипит, забирайте. Под каким-то рабочим диагнозом сейчас у вас ребенок идет? Под, наверное, бронхиальной астмой, под вопросом. Так. А что вам говорит ваш доктор? Рекомендовали не так давно санаторно-курортное лечение. Ездил с женой в санаторий. Но, к сожалению, эффект очень нестойкий. Одышка сохраняется, а в последнее время она стала даже чаще. С вашего разрешения я осмотрю Захара. Захар, иди сюда. А давай вместе сделаем так. Давай. А еще сильнее. Супер. Садись. Что могу прокомментировать? В легких у него обилие сухих свистящих хрипов. То есть, по сути, он и сейчас находится в состоянии бронхообструкции, только без одышки. То есть он не находится в состоянии полного здоровья. Вообще в лечении бронхообструкции у нас допускается очень большое количество ошибок. Часто лечат не тем, используют препараты для этого не предназначенные. Так вот, какие еще ошибки допускают родители, мы узнаем в нашей рубрике «Вредный совет». Любая одышка – это астма. Сразу в больницу. Надо сделать не меньше 15 анализов. Лучше в платной клинике. Сесть на диету. Исключить жирное, сладкое, мучное. Ингаляции, гормоны – это крайняя мера. Сразу сформируется зависимость. Домашние животные – срочно удалить. И профилактика глистов. А сейчас слово моему коллеге, известному педиатру Арнольду Леопольдовичу Кацу. Он всегда помогает мне вести прием и дает советы в сложных случаях. Как вы считаете, необходима ли профилактика глистов при появлении одышки? Глисты и одышка – это как балет и трактор. Совершенно из разных плоскостей. Объединяет их одно. И то, и другое надо лечить. А от себя хотел бы добавить. Одышка не всегда астма, но причину ее надо установить. А в больницу только тогда, когда реально нечем дышать. Анализы – не основной метод исследования при одышке. На первой линии функция дыхания и, главное, клиническое мышление врача. Сесть на диету порой не бывает лишним, но это не поможет избавиться от одышки сию минуту. Доктор никогда не ставит себе целью поставить вас в зависимость от лекарств. Тем более, что от современных ингаляторов зависимость не формируется. Одним из самых универсальных способов понять, есть ли у ребенка одышка, без тех инструментов, которые есть у врача в быту, это посчитать количество дыханий в минуту, или, допустим, для быстроты можно посчитать за 15 секунд умножить на 4, или за 20 секунд умножить на 3, и получить частоту дыхания, сверить его с таблицей. У взрослых она всегда примерно одинаковая, 16-18. А вот у детей, в зависимости от возраста, если новорожденный от 40 до 60, то дыхательных движений, то с каждым годом частота дыханий все меньше, меньше и меньше. И достигает к 10 годам 20 дыханий в минуту, а старше 12 лет, как у взрослых, 16-18. Мы считаем не вдох и выдох. Вдох-выдох – это одно дыхательное движение. Многие ошибочно принимают его за два и за счет этого пугаются. Чтобы посмотреть, что такое одышка, я предлагаю небольшую физическую нагрузку. Ты умеешь скакать на скакалке? Нет. А просто прыгать умеешь? Давай вместе.
что получилось? Считаем, собственно, дыхательное движение. Кладем руку на грудную клетку, берем часы. Поехали, дыши. Что у нас получилось? Мы с Захаром стали дышать чаще. Я посчитал у себя, у меня где-то 20-22. Для меня это одышка. У него свыше 30. Данная одышка называется физиологической. Она возникает при нагрузке. Мышцам нужно работать, им нужно больше кислорода, кровообращение усиливается и больше крови притекает к легким. Они работают интенсивнее. Но у меня одышка увеличилась незначительно, а у Захара гораздо больше. И плюс появились слышимые хрипы. То есть его зажатые бронхи не справляются с тем потоком кислорода, который ему нужен. И он находится в состоянии бронхообструкции. Вы пробовали когда-нибудь читать дыхание у ребенка в момент приступа одышки? Да, пробовали. Более 40 в минуту частота дыхания. Если одышка у ребенка такого возраста переходит за 50-60, это в минуту, это жизнеугрожающее состояние, требует экстренной госпитализации, поскольку это уже симптом того, что развивается дыхательная недостаточность. Есть еще не менее опасные симптомы, по которым можно распознать одышку, в том числе угрожающую. Эти симптомы я называю красные флаги, то есть то, когда нужно испугаться и срочно бежать к врачу. Первое. Ощущение острой нехватки воздуха, как будто ты долго бежал, а потом дышишь через соломинку и не можешь до конца вдохнуть. Было ли такое у него? Именно так он никогда не жаловался. Но вот такое ощущение нехватки воздуха, прям ощущение удушья, более хорошо описывают дети старшего возраста. Это прям красный флаг, и это опасно. Страх или паника? Что ему тяжело дышать, что ему не хватает воздуха, что он испугался. В некоторой степени, да. И это второй красный флаг при одышке. Шумное, свистящее дыхание, слышимое на расстоянии. Конечно, да. Опасный симптом. Бледность кожи и синюшность вокруг рта, синюшность кончиков пальцев. Было ли такое? Нет. Но это опасный симптом такой же выраженной дыхательной недостаточности. Это четкий красный флаг того, что нужно срочно вызывать доктора. Холодный пот. Так, чтобы ребенок при удушье, одышке покрывался каплями холодного липкого пота. Можно сказать, что да. Это было у вас на фоне температуры или без? Без. Да, и это красный флаг опасности появления холодного пота. То есть из того, что я перечислил, у вас не менее половины признаков было. И это повод обследоваться у пульмонолога и в первую очередь оценивать функцию дыхания. Так и сделаем. А я, Захар, сейчас тебе объясню, почему эти симптомы возникают, как они возникают и почему они тебя беспокоят. Пойдем со мной в игровую. Захар, чтобы мы жили, наши с тобой клетки должны постоянно потреблять кислород. По этим сосудам кислород идет в разные ткани, в почки, в сердце, в легкие, в мышцы. А вот по этим синеньким сосудам возвращается обратно и отдает ненужным нам углекислый газ. Как ты думаешь, откуда мы берем кислород? Чем мы дышим? Воздухом. Правильно. Мы дышим воздухом, а на самом деле воздухом дышат наши с тобой легкие. Так вот, у нас в легких много-много альвеол, таких маленьких шариков, где мы берем кислород из воздуха, а отдаем углекислый газ. Давай подышим вместе. Видишь, как они надуваются и забирают нам много кислорода. Смотри. Прежде чем кислород попадет в легкие, он сначала пройдет через нос и через рот, потом попадет в гортань, потом попадет в трахею. А дальше у нас будут легкие и бронхиальное дерево. Захар, сделаем дерево? Да. Дерево бронхиальное называется, потому что реально похоже на ветки дерева. То есть от главного ствола отходят ветки, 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 все больше веток, чтобы разойтись в самые дальние отделы легких. И очень напоминает по структуре ветвистое дерево, как дуб. Чем дальше от центральных бронхов, тем более мелкие у нас бронхи в принципе. И воздух все тяжелее проникать туда, в дальние отделы бронхов. Если мы представим себе инородное тело, допустим, если оно попадает в верхние отделы, вот так, в этом месте нарушается дыхание, и человек испытывает симптомы одышки. Но также бронхи могут закупориться и в более нижних отделах, допустим, не инородным телом, а слизью, мокротой, инфекцией. И это выглядит уже вот так. Опять же, возникает отек и уменьшение калибра бронхов. А ведь даже отек на 1 мм увеличивает одышку вдвое у ребенка. В самых дальних отделах бронхиального дерева находятся альвеолы. И поражение самых дальних отделов самое тяжелое, поскольку стоит им немножко отечь, и калибр моментально уменьшается, кислород там просто не проходит.
Да, но особенность бронхиального дерева у детей в том, что стенки бронхов очень чувствительны, быстро оттекают и вырабатывают большое количество слизи. Это приводит к одышке к кислородному голоданию и недостаточности сердца, почек и других органов. Как этого не допустить, расскажет наш эксперт. У нас в студии эксперт, пульмонолог Василий Штабницкий. Здравствуйте. Здравствуйте. Василий, у меня такой вопрос. Сколько времени должна длиться одышка, чтобы наступило кислородное голодание? Ну, хороший вопрос, потому что смотря что мы конкретно подразумеваем под одышкой. Да? Если мы подразумеваем некую жалобу пациента, да, то есть ему говорят, мне тяжело дышать, да, то она может быть и никогда не приведет к кислородному голоданию, да, если эта одышка не связана с какой-то серьезной патологией легких. А иногда порой буквально несколько минут пациент начинает задыхаться, у него начинается кислородное голодание, и все может закончиться серьезной какой-то медицинской манипуляцией, скажем так. То есть все зависит от степени выраженности одышки, я так понимаю? Ну, наверное, так. Большинство случаев, вот если мы говорим про текущую ситуацию, про текущего нашего мальчика, даже если у него бывают очень частые эпизоды, и даже, может быть, если они сопровождались когда-то падением кислорода, это не хроническая дыхательная недостаточность, да, это не хроническое кислородное голодание. То есть хроническое кислородное голодание, оно развивается медленно в течение нескольких месяцев, постоянно сниженная сатурация. Симптомы такие, одышка постоянная, слабость, цианоз, цвет кожных покровов более синюшный, тремор, руки трясутся и сильная сонливость. Одышка у нас это все-таки симптом, не болезнь, да, и одышка может свидетельствовать о целом ряде заболеваний, поэтому я предлагаю разобраться, симптомом каких болезней может быть одышка. И начнем мы с первого. Бронхообструктивного синдрома. Вот мы имеем одышку. Что еще должно сопутствовать, чтобы поставить такой диагноз? Беспокойство, частое дыхание, какой-то необычный вид дыхания. То есть внешне ребенок будет выглядеть не так, как обычно, и даже не так, как будто он просто запыхался. Он будет дышать, раздувая свои ноздри и Как конь после длительной скачки? Слишком интенсивно, скажем так. А какие-то сопутствующие респираторные симптомы? Насморк, кашель, боль в горле, повышение температуры могут быть? Могут быть, а могут и не быть. То есть это не самый характерный признак? Это скорее признак того, что это какое-то вирусное заболевание в данный момент пациент переносит, что, естественно, чаще всего приводит к бронхообструктивному синдрому, но не обязательно. Тогда пойдем к следующей причине, достаточно частой. Что вы скажете по поводу симптомов при инородном теле? На первое место, наверное, выходит кашель. И если это крупное инородное тело перекрывает крупные бронхи, то, конечно, одышка может быть выраженной, вплоть до удушья, асфиксии. А если это мелкое инородное тело, оно где-то находится в мелких дыхательных путях, оно может приводить просто к кашлю, который будет постоянно у пациента, и может сопровождаться потом уже таким вторичным повышением температуры, развитием. Всегда ли на рентгене можно увидеть инородное тело? Если оно металлическое, то да. Если оно костное, может быть. Если оно из не рентген-контрастного вещества, то, наверное, нет. То есть это показания бронхоскопии и посмотреть, что называется, изнутри? Бронхоскопия, да, это один из способов, наверное, обязательной диагностики у пациента с длительным кашлем, особенно младшего возраста, для исключения проблемы такого инородного тела. Так, а следующим нашим диагнозом и следующей болезнью будет заболевание почек. Что еще родители могут не заметить помимо одышки при почечных заболеваниях или почечной недостаточности? Вообще очень, такая хитрая болезнь. Прежде всего, стоит обратить на цвет мочи. Мне кажется, это первое, что может родителей испугать, изменение цвета мочи. Да. Более густая или красная? Более красноватая или чересчур пенистая. Естественно, когда она такого кровянистого цвета, то это всегда немножко пугает родителей. Они тут же знают, что надо идти к урологу или даже к нефрологу. Следующее. Астма. Как пациенту, а тем более врачу, отличить бронхообструктивный синдром и астму, столь схожие заболевания с такими схожими симптомами? Это очень сложно, на самом деле. И особенно это осложняется тем, что в младшем возрасте, дошкольном, мы не можем проводить функциональные исследования, просто пациент правильно их не сделает. То есть основной, наверное, способ постановки отличия астмы и бронхообструктивного синдрома – это проведение функции внешнего дыхания или спирометрии. До 7 лет это сделать просто физически невозможно, ребенок не будет правильно дышать. Соответственно, нам остается надеяться только на симптомы. Самое принципиальное отличие в том,
что бронхообструктивный синдром, он проявляется только на фоне вирусных инфекций, а астма – это болезнь хроническая, она возникает и вне ОРВИ, и чаще всего симптомы ее возникают там, вот, при интенсивной физической нагрузке, при интенсивном стрессе. Вот. Но вот я прямо так вот не могу сказать, что есть вот некий однозначный Четкое разделение. Да. А Василий, хотел бы попросить дать какой-то финальный совет Эммануилу, как им с этими бронхообструкциями поступить дальше. Обычно я таким пациентам назначаю где-то месяца на 3, может быть, даже на 6. Посмотреть, во-первых, как физическая нагрузка будет переноситься на фоне противосоматической терапии. И самое главное, дождаться следующего ОРВИ и посмотреть, как ОРВИ будет протекать. То есть, если эта терапия сделает так, что у ребенка пропадают вот эти симптомы вообще, и ОРВИ протекает просто в виде насморка и все, ну, скорее всего, это оно. В отношении дыхательной гимнастики. Да или нет? Да или нет? Нужно это делать или нет? Я за обычную гимнастику, за общую физическую подготовку, вот обычную нашу физкультуру. Любые занятия, особенно вот занятия спортом, я бы поставил на первое место, они не только не вредны, то есть астма – это не противопоказание или какое-то легочное заболевание, это не противопоказание для занятий спортом. А наоборот, ну вот если возьмем пример астму, те пациенты, которые занимались интенсивными физическими нагрузками, бегом, лыжами, плаванием, у них реже на фоне астмы случаются эпизоды обструкции, связанные с физической нагрузкой. Мне к этим рекомендациям нечего добавить. Мы находимся на пороге между бронхообструктивным синдромом и бронхиальной астмой. Надеюсь, что уйдем в более простое заболевание. А вам здоровья, визит к пульмонологу и получение базисной терапии против воспалителя, чтобы Захар больше не болел. Спасибо большое. Далее в программе. Сильнее, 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 быстрее, быстрее, быстрее. А сердце все равно не справляется. Как отличить сердечную одышку от легочной? И как научить ребенка слушать свое дыхание? 30 тысяч вдохов и столько же выдохов должен в сутки совершить 5-летний ребенок, чтобы обеспечить кислородом растущий организм. Что же может ему в этом помешать? У меня в гостях Сережа. Пришел не один, с мамой Марией. Здравствуйте. Здравствуйте. Сколько лет? Нашему Сереже 8 лет. 8. 8 уже. Что вас привело, расскажите. У нас врожденный порок сердца, то есть у нас было 4 операции поэтапные. Вот. На сегодняшний день у нас у Сережи при физической нагрузке одышка. То ли это бег, или мы поднимаемся на 5-й этаж, то у нас, как говорится, отдых, потому что мы сразу быстро устаем. Он начинает задыхаться, не может вдохнуть, выдохнуть, Да. просит посидеть. Он просит посидеть, как бы дышит часто. Через какое-то время он может опять подняться через 2 этажа. То есть ему необходимо восстановиться. Он у вас играет в активные игры, общается с друзьями, сверстниками? Он общается, и активно мы пытаемся играть, но у нас не всегда получается, Нет, так как у нас при любой физической нагрузке, то есть у нас одышка. А вот такая жалоба: хочу спать, вялость, слабость бывает у него? Да. То есть ему нужно, вот мы на полдня в садик ходим, то есть ему нужно отдохнуть, Причем полежать. он утомляется. Да, ему нужно полежать, отдохнуть, то есть он может позевать. То есть это же понятно, что нужно восстановиться. Да, собственно, понятно, что у вас за счет того, что есть порок сердца, есть сердечная одышка, периодически она беспокоит. Сереж, пойдем в игровую, я тебе покажу и объясню, как у тебя возникает одышка. Наше сердце – это хорошая, сильная мышца, самая сильная мышца в организме. Работает круглосуточно и накачивает кровь, так же, как Сережа накачивает воздух в шаре. Если сердце работает нормально, идет нормальное кровообращение. Вот так. Но если у нас есть, допустим, порок сердца, не дай бог, какая-то лишняя дырочка в сердце. Давай, качай. Вот у нас есть лишняя дырочка в сердце, и сердце накачивается не полностью. Оно начинается биться чаще, чтобы крови больше туда поступало. Давай, надо качать чаще и увеличить скорость. Наше сердце не справляется. Давай. Вот он, качает чаще, пульс чаще, отсюда одышка. Давай, вместе. Качаем сильнее, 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 быстрее, быстрее, быстрее. А сердце все равно не справляется. И тут одышка. И ты устаешь. А вот как отличить одышку сердечную от легочной, мы узнаем у нашего эксперта. У нас в студии эксперт, врач-кардиолог Наталья Котлукова. Здравствуйте, Наталья Павловна. Здравствуйте, Алексей, здравствуйте. Одышка.
Один из явных и первых симптомов сердечной недостаточности. Как отличить одышку легочную от одышки сердечной? Вот четкие симптомы, которые никогда не пропустишь. Знаете, таких симптомов нет. Вот если мы будем говорить конкретно об одышке, потому что одышка – это, собственно говоря, ситуация, когда мы имеем дело с учащением частоты дыхания и втяжение уступчивых мест грудной клетки. Это может быть и при патологии легких, и при патологии сердца, и при врожденных пороках. То есть нужно знать исходно, с чем мы имеем, с какой патологией мы имеем дело. Редко какой ребенок может объяснить, что у него болит. Особенно если ребенок, допустим, маленький, грудной или даже недоношенный. Как маме понять, что что-то не так? Ведь не все понимают, что такое одышка. И как маме заподозрить какие-то сердечные проблемы у ребенка? Вы абсолютно правы, Алексей. Дело в том, что действительно, если у мамы это первый ребенок, и она не знает, как должен дышать малыш, то она может не заметить вот эти первые симптомы одышки. И это является практически частой причиной того, что патология сердца уже начинает диагностироваться достаточно поздно. Нередко детей приводят в месяц уже в поликлинику, и доктор видит, что малыш недостаточно прибавил в массе тела. И он вялый, у него мышечный тонус снижен. И направляют ребенка на массаж. Не очень, может быть, обращая внимание на то, что как он необычно дышит. А уже массажист говорит: вы знаете, я не буду делать массаж. Посмотрите, сходите, пожалуйста, к кардиологу. Это потому и есть что та самая одышка? Одышка, да. Потому что посмотрите, как втягивается межреберье. Так не должен дышать здоровый малыш. И у него частота дыхания повышена. Поэтому вот эти симптомы могут быть первыми, которые должны насторожить и маму, и доктора в плане возможной скрытой патологии сердца и быть поводом для того, чтобы ребенка отправить на ультразвуковое исследование. Вот наш пациент Сергей. Я хотел бы, чтобы вы определили степень выраженности одышки у него и какие для этого используете инструментальные исследования или физикальные. Проверим у него сейчас насыщение кислорода. Если насыщение кислорода по вот этому прибору, пульсоксиметру, будет нормальным, то, собственно говоря, нет необходимости его организму увеличивать частоту дыхания, то есть формировать одышку. Да. Да. Ты знаешь, что это за прибор? Знаешь? Да? Давай. 98, я смотрю. 98. У него прекрасная сатурация. То есть насыщение кислородом крови то есть в норме. насыщение кислородом, слово такое, да, сатурация. И частота сердечного сокращения 111. 111. Это, конечно, немножко для него великовато, но он, наверное, сейчас волнуется. Поэтому вот в данный момент повода для того, чтобы он учащал частоту дыхания, у него нет. Спортивные занятия, я так понимаю, Сереже не показано. Нет, конечно, да. Но хоть что-то ему можно ходить, Конечно. гулять. Конечно. Какая-то минимальная физическая нагрузка в пределах своих возможностей ему полезна. Естественно, мы же с вами посмотрели, Да. посмотрели, что у него в покое нет одышки, что у него нормальное насыщение крови кислородом. что конкретно он можно из активно нагрузки? бегает. Что? Что конкретно ему можно из нагрузки? Он может кататься на велосипеде. Он катается на велосипеде? Нет, пока нет. Пока не умеет пока просто. Ну да, мы на самокате катаемся. На самокат, тоже, вот, да. пожалуйста, самокат, велосипед. Это же, собственно говоря, такой... Он может беситься, играть со всеми детьми. Ну вот он ходит в детский сад. Сережа ходит да. в детский сад. Это, в принципе, беситься. Это уже говорит о том, что он ведет такую активную жизнь. То есть там они бегают, играют, у них есть какие-то, так сказать, музыкальные занятия, где они поют, где они... Так что... А плавать в бассейне, прыгать на батуте? Нет, я думаю, что прыгать на батуте – это не про Сережу. Да. То есть Плавать в бассейне, да, пожалуйста. Но под контролем, опять же, так сказать, уже А определенных почему без специалистов. батута? Что плохого? Это очень для него? большая нагрузка. Большая, да? Это большая нагрузка очень, да. Сережа школьник, 8 лет. Да. Насколько я знаю, что одышка может усиливаться у детей с пороками сердца, в том числе при волнении. Вот у него впереди стресс. Экзамен, ОГЭ, ЕГЭ, просто контрольный. Как это побороть? Или просто не стоит сдавать экзамены? Вы знаете, это же, так сказать, очень важный вопрос. И для этого существуют педиатры, кардиологи, которые в каждом конкретном случае рассматривают этот вопрос отдельно. И действительно, наши пациенты, нередко мы даем рекомендации по освобождению их от сдачи ЕГЭ, от кроссов, от каких-то спортивных соревнований. Кстати говоря, вот сейчас в школах уже учителя физкультуры
учат детей, даже, так сказать, здоровых детей, после, например, забегов, кроссов, считать пульс, следить за пульсом. Это очень важный момент. Большое спасибо, что пришли к нам на передачу. А для наших зрителей хочу сказать, если у вас у ребенка появилась одышка, неважно, с чем она связана, с легкими, с сердцем, не стоит думать, что она пройдет, не стоит прятать голову в песок, как страус. Сразу обращайтесь к специалисту. А сейчас еще раз коротко. О чем должны помнить родители, если у ребенка бывает одышка? При частоте дыхания больше 60 вдохов в минуту вызывайте скорую. Дрожь в руках, слабость, одышка – признаки кислородного голодания. Бледность кожи и синюшность вокруг рта – повод посетить кардиолога. Астма – не противопоказание для занятий спортом. У альпинистов есть понятие «дыхание загнанной собаки». Так они называют одышку, которая возникает на высоте 7000 метров. Возможно, ваш ребенок когда-нибудь захочет покорять вершины и начнет готовиться к экстремальным нагрузкам. Но пока ему необходимо дышать полной грудью. Это был «Фактор роста» и ваш бессмертный педиатр.